И сегодня своим враженнями від купания в окружении води с нами поделится ведомый черкаський морж Александр Толбатов. Витаю вас. Добрый день, черкасчане, гости города, и не только, как я всегда говорю, с праздником всех, с крещением. Это самый главный праздник у моржей, и поэтому я хочу поделиться с вами своими впечатлениями. То есть вы сегодня снова пернали украженную воду и хочете рассказать про свои выражения. Да, я 12-й год, от, в июне месяце будет 12 лет, как я ежедневно дружу с водичкой и, как говорится, и летней, и зимней, всякой. Ежедневно. То какие же ваши выражения еще до сегодняшнего пернания? Сегодня очень приятно был... Удивлен, что на пляже Пятачок э, в районе э, улицы Казацкой в речпорта э, я подсчитывал с нуля э, времени с ночи, то есть э, ровно с 12, как э, вроде Новый год ожидали люди. Э, говорят, без 15, потом без минуты перевод водичку. И э, за это время до полдесятого утра. Примерно, ну не менее тысячи человек прошли через нашу прорубь. Там даже не уместились, вынуждены были рядышком, уже оголился Днепр, и рядышком прыгали, пока происходил обряд. Приятно было осознавать, что отец Александр и отец Андрей, в том году они окунались в водичку, но тогда было... 21 градус температура а и ветер большой. А сегодня ветерок был юго-восточный, но температура была у нуля, и поэтому они снова подрясника, хотя Владыка Иоанн, архиепископ Черкасский и Чигринский, разрешил им пройти в плавках. Но они, опять же, в подрясниках своих прошли в воду, и люди с удовольствием после них стали прыгать в воду вообще умиление было. Были и 8 Димочка у нас ходит, он с 6 января впервые и сейчас ходит постоянно. Отпросили даже его в школе родителей, и он с удовольствием пришел. Его 13-летний братик, потом полностью незрячий, единственный на Украине моржик наш, 49-летний Димочка Авдеев. Он ежедневно ходит в водичку с августа месяца. Заразило. Э, даже был у нас, и он ходит тоже ежедневно э, с одной ножкой, у него отрезана нога после операции. Э, и этот э, Иван Григорович Муренко тоже принимал участие. Что-то людей объекта. было много. Очень было много. Чи да. домик вам выпал костилоня самая христианской водой? За мои 12 лет плавания, так сказать, любой, любой водички, я убежден, что на крещение люди, которые идут в святую водичку, освященную, они не единый человек на моей памяти никто не заболел. Вот это, а то, что стиление, это, как говорится, не таблетка, э, за один раз никто, э, я думаю, что это не может исцелиться. Просто надо с э, крещения начинать и идти, идти, вести себя, входить в систему, и тогда, э, так сказать, идти, самая главная задача идти э, в водичку за здоровьем, а не за болезнями. Вот это мое э, такое мнение. На вашу думку, на водохрещу пірнати у крижану воду можна без підготовки, чи все ж таки потрібна якась підготовка протягом року? Я твердо убежден, що любой людина на землі без підготовки може войти на водохре на крещение в водичку, если он збавиться от терміну «холодна вода. Водичка может быть мокрою. хорошей, доброй и так далее. Только э, нормальные термины, и тогда водичка э, действительно оказывает э, целительное действие. И на установку ваши базовые порады из-за нашим глядачам. Я рекомендую всем э, сдружиться с живой водичкой, э, отдать э, свое тело и даже душу природе. И тогда, чем здоровее мы все будем, тем мы будем добрее в обществе. Будем общаться с удовольствием с каждым человечком, как мы делаем вот в нашем обществе моржей. Я еще раз желаю всем здоровья и энтузиазма. Александр Миколаевич, вам також здоровья. Дякую, что завитал до нас в студию. До побачення. Всем здоровья и еще раз и энтузиазма. До свидания. Нагадаю, сьогодні гостем студії Вика новин» був відомий прихильник здорового способу життя черкаський морж Олександр Толбатов.